Часто задаваемый вопрос по поводу ростовки. На какой рост такой мотоцикл подойдет. То есть высота у нас от земли до седла получается 870 миллиметров. И если у вас ребенок ростиком там, от 130 до 150 сантиметров, этот вариант уже не подойдет. Нужно рассматривать мотоцикл уже не на 14-12 колесах, а колеса должны быть уже, ну, как минимум, там 10-10, либо 10-12. Поэтому рановато еще таким чувачкам кататься на таких больших мотоциклах. Как бы, да?